Всем привет! Сегодня, кажется, 17 июля, а может 18. Ладно, неважно. Я вот тут кашу за двором. Вот здесь росла высокая крапивища. Скосила газонокосилку. Ну, тут спарыш на дорожке. Здесь тоже, вот здесь была высокая. Сейчас покажу, какая. Вот здесь надо сейчас покосить. Надеюсь, там нет никаких палок. Не сломаю свою газонокосилку. Вот тут выше метра травка. Очень жгучая крапива. Вот, в общем, все вот тут надо покосить. Это мое. Вот здесь было так же, как здесь. Сейчас я попробую все это снять. А то уже пыталась, а у меня видео не пошло, оказывается. Ну вот, смотрите, удивляйтесь. Пошла снять результат, что у меня получилось. И выхожу, и меня тут напугал один товарищ. Так, я надеюсь, что ты добрый, да? Ты добрый у нас, таксёныш? Ай, только не съешь меня. Ну, похоже, добренький такой паренек. Ты жених нашей жучки, да? Вон там соседская. И какой ты красивый, толстенький. На колбаску похож. Ладно, я пошла снять. Почему он бегает по моей ограде? Потому что вон там... Вон там. Мы не сделали калитку. Ни калитку, ни забор, ничего не сделали. Так, и бегают тут все, кто, кому не лень, по моей ограде. А там соседская собачонка. Маленькая. Так, это наша жучка. Невеста. К которой пришел жених колбаса, да? Ну и вот я вышла показать. Здесь я уже показывала. Вот так вот. Вот здесь прям, вот здесь все было в крапиве большой. Ну не такой большой, как там. Вот с правой стороны мне удалось покосить. Видно вот границу вот здесь. Что там не кошеная, здесь, да, я даже спарыш покосила. Вот. Правда, вот с этой крапивой моя газонокосилка не справилась. Удалось ее только вот так повалить. Ну, я думаю, это лучше, чем совсем ее не трогать. Конечно, можно было это сделать триммером. Вот теперь такая простор и красота. Неохота, чтобы было, как у бомжей, заросшее все. Тут, правда, клен тоже. Муж проигнорировал мою просьбу спилить пеньки кленовые. И здесь тоже не покосил. Теперь я мучаюсь, пока он на вахте. Ну вот, как смогла по-женски так сказать, навела порядок. Думаю, так получше. Да, жучка? Иди сюда. Иди сюда. Там к тебе жених пришел, но я его не пущу. Не пущу. Нечего ему тут делать. Нам не надо щенять.